Здравствуйте, дорогие игроки! И это администратор сервера stormsiege.ru. И в своем видеообращении решил, собственно, выдать эту новость в таком виде. Последние новости сервера, также акции, бонусы и что происходит в дальнейшем и будет происходить с сервером, вы будете видеть в обращении администратора в таком виде, в разделе «Видеообращение от администратора». В скором времени я объявлю дату открытия ОБТ, а также официального старта сервера. Вот, собственно, все, что я хотел вам сказать. Если кому нравится, ставим комментарии, обсуждения на форуме и прочее. Всем удачи, всем пока.